Ну, до игры понятно, что фаворитом было, безусловно, «Динамо». «Динамо» сегодня сыграл, наверное, одну из лучших своих игр. Если бы у «Динамо» был такой настрой против «Янбойса», это мое сугубо мнение, то, конечно же, в результате мы не сомневались в победе «Динамо». Игра получилась нервной, мы выдержали этот натиск, первые 25 минут все слаживалось хорошо, потом несколько ошибок неприятных у наших ворот, но э, во втором тайме не совсем может получалась игра в контратаку, но свои моменты мы имели. Я бы сегодня отметил командные действия Ворсклы, самодачу, желание, дисциплину и те тот фарт, который сегодня присутствовал на нашей стороне. Я думаю, ребята сегодня заслужили. Мы безусловно рады результатам и мы поздравили с этим наших ребят. Я сказал, что отметил бы командное действие в целом а отдельно Саша Ткаченко да случилось случился неприятный момент, когда на первых минутах получил травму Богдан Шуст и, конечно, было это неприятно. И замена вратаря, ну, парень вышел и, безусловно, отыграл так, как должен играть вратарь. Он сегодня действительно, наверное, игрок номер один в Он выручал там, где должен выручал. Я видел спокойствие, была уверенность и он отработал молодец. Заходя в раздевалку, команда встречала его аплодисментами. Это дорого стоит, наверное, он сегодня всю ночь спать не будет, но большую-большую лепту в эту ничью внес, безусловно, Ткаченко. А Вы поверьте, я не любитель там рассказывать судям. или какие-то это эмоции, если я там вел себя как-то неправильно, я прошу прощения, но это эмоции и за каждый мяч, и за ты присутствуешь на поле с командой, и тоже порой хочется выйти на поле, там, себя отдать, но я понимаю, что есть судьи, они Моменты свои судят, так как они видят, и мне, мне не вправе судить их или там осуждать. Поэтому это всего лишь эмоции. Это нормально.